Демон ангела. А вот с ним случай особенный. Людям он не враг, но близко не подходите. Дотронетесь, высосет из вас годы жизни. Слушай, человек, у тебя платочка не найдется? И не побоялся ко мне подойти? А ведь тронешь, и жизнь укоротится. Но через ткань же безопасно. Ой-ой-ой. Демон, вытащи его наружу. Приказываешь мне? Впрочем, все лучше, чем здесь драться.